Слушай, а как вот тут в начале, получается, вот ты прикладываешь этот порог новый, да? Сейчас увидишь. Не, вот как все было, вот ты его приложил, потом ты наметил маркером, да? Ну конечно, как вырезать, чтобы лишнего не вырезать. И потом вырезаешь его, получается. А потом его прикладываешь и привариваешь. Нет, вот сейчас я тебя ждал, чтобы ты увидел и заснял, допустим, как все это будет выглядеть. А, ладно. Короче. Прикладывается порог. Угу. Прижимается. Ну, заднее колесо ты снял. Жестянка, да? Ну а что делать как танк, сколько оно весить будет? Да ну да. Никакой же мотор не потянет. С пластика. Если делать то чем тяжелее будет, тем мощнее мотор надо. Да я где-то читал, короче, писали, что вот если какой-то неопытный специалист, что он может испортить просто при замене порога. Конечно. А в чем прикол? Почему? Ну, вот, Я видел такое. но как вот он может испортить? Вот приехал чувак, повари копейку, гнилушка, сделать капиталку. Я говорю, занят, ну подожди. С месяц-полтора. Ну ладно, уехал. Через месяц проезжает. Поменяй конверт задний, на задней правой двери. Я говорю, ну давай машину, потому что конверт менять надо, чтобы была машина. Просто так поменять ничего хорошего не выйдет. Ну, а машина уже на покраске. Ее шпаклюют. Я говорю, как? Ну вот так, говорю, ну ладно, провози дверь, поменяю конверт и поеду дверь установлю, чтобы встала она правильно. Я проезжаю, дверь не влазит ни сюда, ни по двери. Вообще зазоры по миллиметру. И здесь, и порог вот здесь просто молотком прибитый наглухо, вот так дугой, пузырем сдулся, чтобы зазор был как-то. Ага. Я нифига себе, говорю, кто тебе делал? Да, мастер. У него 6-й разряд сварщика, он трубы варил, газопроводы, там очень классный. Для труб этого хватало. Очень классный специалист. Говорю, да, он специалист по трубопроводам, но по машине он полный дятел. Обычно электродной сваркой, не точками, а вот так, вот такими прихватками поприваривал. А, электродная, то есть Да. не вот этой, как у тебя Не, с этим. не полуавтоматом, а электродная, обычная, вот эта тройка электродами. Ну, короче, я дверь еле-еле всунул. Ну, короче, как не было машины, так и ее не стало. Пусть новое железо, но машины нету. Просто от слова совсем. Ну и такая сварка, она что же, она ж на Ведет. время. Нет, она ведет сильно. А, ведет. Да. Все, дырки, и тут дырки. Так будет понятно, я думаю. Ага. Это 2007 года, да? Вон у нас. Когда поднятый передок особенно, мотор тянет и дверь тянет. Дверь может чуть-чуть вверх крутить. Перекосит, короче, да, если? Если так это все сделать на подъеме, короче, может потом не сходиться по зазору. Ну, то есть она должна стоять на колесах, и ничего не должно ей перекашивать, я понял. Стоять на колесах. Понятно.
Табличку ты отодрал эту, да? Да, бардачки лежат. Ага. Ну, а так тут тоже на этом, на двухстороннем, по-моему, было, да? Так, все, мешаю. Видимо, было. Надо сразу сделать. Для чего? Чтоб краску не убить. А, Здесь вот так будет перекрашиваться. ага. Вот это все вот так. Вместе с порогом. Варить надо. Тут ржа все убивать, погрунтовать, краску с лаком нанести. И вот так это лак пойдет переходом. Это вот так. Ставили вторую дверь. Машина вся крашена. Вся абсолютно. Вот это? Что ты имеешь в виду вся? То есть перекрашенная? Да. Ну, короче. О, и внизу хорошо, и вверху хорошо. Все. Отлично. Короче, перед сваркой нужно все это выровнять, чтобы все было ровно. Чтобы были зазоры, где вот, ровные. Здесь. Понятно. Металл сам по себе хороший, но варить его. Начинает гореть. Да, металл сам по себе хороший, но варить его. Начинает гореть.
все дырки.